Да, у этой истории есть лица. Тем не менее, она о каждом из вас. Она о вашей боли, о вашем одиночестве, о вашем страхе и о вашей растерянности. Первое чувство ⁇ боль. Мы знакомимся с болью с самого детства. Собственно, благодаря ей и познаем этот чудесный мир. Мы не привыкаем к ней. Всегда стараемся избавиться от нее как можно скорее. Замечательно, что в нашем веке существуют анестетики, которые помогут легко это сделать. И кто как не мама? точно знает, что предпринять, когда ты упал и расцарапал коленки. Но самое обидное, что самолетик упал вместе с тобой. Да, сейчас он не полетел, но ведь это превращается в стимул. Одно движение, и твое сердце пронзило боль. Душевная боль не физическая, нет обезболивающего. И когда ты захочешь упасть намертво, разве она позволит, она становится частью тебя. Боль терзает, душит, и не остается ничего иного, кроме как сойти с ума. Она заставляет поверить в бесценность твоей утраты. Ведь если ты отпустишь или забудешь, предашь память, она моя память или боль. Второе чувство ⁇ одиночество. Мечта ведет тебя вперед, заставляет принимать непростые решения и устраивает проверку одиночества. Далеко родные, далеко люди, с которыми ты рос, с которыми у тебя общие тайны и свои миры. Здесь нет людей, которым ты можешь доверять. Должны пройти годы, чтобы быть уверенным в новых товарищах. Жизнь обязательно покажет, кто есть кто. А до этого шутки сокурсников, песни под гитару в казарме будут лишь фоновой музыкой твоей, пока одинокой жизни. Одиночество стало синим полотном, которое любезно укрывало каждую ночь. Днем так много голосов в толпе, так много глаз сочувствующих лиц, безразличных слов. Все вокруг двигаются, а ты заводишь дружбу с луной. И каждый раз, когда поднимается солнце, ты начинаешь нетерпеливо ждать, когда тишина снова войдет в твою комнату. И послушает тебя. Без осуждений, без нравоучений. Будет слышать, потому что умеет слушать. И ты к ней привыкаешь. Ведь кому не нравится, когда его слушают? Третье чувство. Страх. Ответственность. Само по себе это слово является для нас чем-то страшным. А если еще и разобраться в нем? Скажите, сколько смельчаков из десяти решится без сомнения связаться с этим пугающим понятием? А я скажу сколько? Ноль. Сомнение является одним из прихвостней страха, который пытается нас сломить и сбить с выбранного пути. Оно всегда будет нас сопровождать. И если мы не будем с ним договариваться, Фобос определенно возьмет верх. Но любые переговоры требуют ума. А значит, необходимо сто раз проверить свои знания и тысячу раз перепроверить. Тогда и только тогда можно браться за штурвал. Страх накидывает веревки и просто начинает играться с тобой. Ох в этом деле он настоящий виртуоз Он создает оркестры из твоих нервов В этих звуках паника, тревога, недоумение кукловод нашептывает ужасы во снах, превращает свою марионетку и дергает за ниточки, как ему угодно, громко смеясь с твоей беспомощностью. близко подойти к освобождению, а потом жестоко отнимает этот шанс. Четвертое чувство ⁇ растерянность. Когда человек может почувствовать себя растерянным? Например, когда узнает, что станет родителем. После краткой вспышки восторга в голове куча вопросов. Ты растерян, когда видишь перед собой крошечное тельце, когда берешь его на руки. Ты растерян, потому что не знаешь, как правильно его воспитать, как его учить, какой у него характер. Единственное, что ты понимаешь, так это то, что это крошечное создание отныне твое зеркало. Оно отображает тебя. В голове огромное количество голосов. Голосов, которые заглушают твое собственное. Что делать? Куда двигаться? Кто ты? От этого хочется убежать как можно дальше, но ты снова окажешься на том месте, где начал. Один и тот же сценарий. Один и тот же сценарий. Что делать? Куда двигаться? Кто ты? Эта петля, и ты не знаешь, как из нее выпутаться? Отпусти его. Освободи и его, и себя. Скажи это. Его больше нет. Его? Больше нет. Я сделала тебя своим колышком. Прости. Ты не был. Ты есть и всегда будешь моим маяком. Папочка, боль помогла тебе стать сильным мужчиной. Одиночество надежным другом. Страх первоклассным летчиком. Превосходным отцом. Из моей раны хлынула не кровь, а чернила. Чернила, которые на протяжении пяти лет выводили слова на листке бумаги. слова, которые я готова отдать людям. Не бойтесь боли, благодаря ей вы сильнее. Не гоните одиночество, оно оставит вашей жизни любящим. Не боритесь со страхом, примите, он научит рисковать. Не бегите от растерянности. Порой нужно сбиться с пути, чтобы найти свою дорогу. Не ищите свободы. Станьте сами воплощением пятого чувства.